Всем привет, друзья! С вами снова я, Дима, и мы уже давным-давно вернулись с речки, мы все уставшие, заколебавшиеся, но зато довольные. Нам очень там понравилось. Со мной рядом сидит мой друг, а второй друг где-то шляется, и мы не знаем, где он. Ну, короче, мы очень устали, сейчас время уже почти что позднее. Сколько сейчас? Сейчас ровно 10. Ну, думаю, что скоро кто-то из нас уже отрубится. Ну и мы все по такой цепочке тоже пойдем спать. Вот так вот.